Многие люди часто смотрят на кошек с недоверием, считая, что они не могут быть такими же преданными и ласковыми, как собаки. Есть даже те, кто испытывает чувство отвращения к ним. Наша сегодняшняя история произошла в городе Мюнхен. Герман и Луиза – недавно поженившаяся пара. Они недавно переехали в новую квартиру, где собирались начать новую жизнь, ожидая появления малыша. Они пришли к выводу, что им понадобится кто-то, кто поможет ухаживать за ребенком, ведь им нужно работать, чтобы содержать дом. К сожалению, бабушки тоже не могли заботиться о ребенке, потому что жили слишком далеко. Однако в один день, когда Луиза встречалась со своей подругой, та порекомендовала ей женщину, которая работала прислугой в ее доме, и хорошо себя зарекомендовала. Герман и Луиза решили нанять Стеллу, чтобы она помогла в уходе за ребенком. Отношения с ней с самого начала складывались отлично. Женщина казалась очень милой и трудолюбивой, поэтому они решили, что приняли хорошее решение. Была лишь одна проблема. Их кошка Белла не очень хорошо восприняла появление Стеллы в доме. Обычно кошка была очень ласковой, но когда рядом была няня, ее поведение резко менялось, и она становилась агрессивной. Пара решила, что дело в том, что кошкам не нравится появление в доме новых людей, но со временем это пройдет. Они надеялись, что кошка не будет так же вести себя с маленькой Дианой, так они решили назвать дочь. Этот долгожданный ребенок появился на свет 20 октября, принеся радость родителям и родственникам. Со временем молодые родители поняли, что не стоит волноваться о том, примет ли кошка девочку, потому что Белла не только приняла, но и очень привязалась к малышке, став очень заботливой. Однако ее отношение к няне совершенно не изменилось. Она по-прежнему вела себя агрессивно с этой женщиной, и родители не могли понять причину. Ведь Стелла была очень милой и заботливой женщиной, да и с девочкой обращалась прекрасно. Белла никогда не оставляла девочку одну спать в кроватке. Каждую ночь кошка приходила к ней. Однажды, когда Герман и Луиза были на работе, они оставили девочку на попечение Стеллы и кошки. Все шло хорошо, пока Герман не получил звонок от няни, которая была очень взволнована. Она объяснила, что подошла к кроватке, чтобы переодеть ребенка, и в этот момент Белла без видимых причин напала на нее. Мужчина понимал, что Беллу следует наказать за такое поведение, но, вернувшись домой, решил, что лучше отвезти ее к ветеринару, чтобы он объяснил, почему кошка так себя ведет. Однако ветеринар не смог объяснить такое поведение животного. Он сделал кошке медицинские тесты, убедился, что с ней все в порядке, и сказал, что, возможно, она чувствует, что с этой женщиной что-то не так. Ветеринар предложил либо отвезти Беллу в приют, либо выяснить, почему она так себя ведет, поскольку у него было ощущение, что здесь что-то неладное. Герман немного обиделся на комментарий ветеринара. Как он мог говорить, что милая Стелла делает что-то плохое, даже не зная ее? Герман ей доверял, но в глубине души он понимал, что здесь кроется нечто большее, ведь кошка так себя вела только с няней. Некоторое время мужчина наблюдал за Беллой рядом с дочкой. Девочка, казалось, обожала кошку, и та определенно любила девочку. Герман заметил, что поведение кошки меняется каждый раз, когда рядом оказывается Стелла, особенно если та была рядом с девочкой. Это привело его к внезапному осознанию, что эта женщина определенно что-то скрывает. Супруге не нравились мысли, приходившие в голову мужа. Ей казалось неправильным судить кого-то по поведению животного, но она поддержала мужа и разрешила ему сделать то, что он задумал. Когда няни не было дома, мужчина установил камеры видеонаблюдения. Идея заключалась в том, чтобы Стелла не узнала о них и вела себя как обычно, чтобы можно было понять, делает ли она что-то плохое. Герман и Луиза понимали, что подглядывать за кем-то неэтично, даже если это в их собственном доме. Они решили, что если в итоге у женщины не окажется ничего предосудительного, они во всем признаются и попросят у нее прощения. Но с помощью камер они точно получат больше ответов и даже смогут приглядывать за Дианой
днем. Когда Герман проверил первые дни записей, он обнаружил много странного. Белла по-прежнему была защитницей Дианы и пристально следила за Стеллой. А та, когда рядом не было родителей, вела себя совсем по-другому. Она была грубой, сквернословила, пинала кошку каждый раз, когда ее видела. А те немногие разы, когда Стелла могла дотронуться до Дианы, пока рядом не было кошки, в ее движениях чувствовалась грубость, жестокость, что приводило Германа в ярость. Но было кое-что еще, что давало ответы на многие вопросы. Эта женщина воровала вещи из дома. Сперва мелочи, которых не хватились бы, потом дорогие приборы, украшения. Герман не мог поверить, что кошка пыталась предупредить их с самого начала, а они не обратили на это внимания, пустив в дом эту женщину. Мужчина тут же позвонил жене на работу, чтобы рассказать ей обо всем, что он увидел на записях. Луиза была потрясена. Они не могли поверить, что Стелла на такое способна. Некоторые люди прекрасно умеют скрывать свою истинную сущность, но животные, особенно кошки, как правило, видят их насквозь. Супруги решили, что должны сообщить в полицию, чтобы эта женщина не могла продолжать свои проделки в других домах, где работает. Но сперва они решили поговорить с ней лично. Женщина не желала признаваться ни в чем, пока Герман не показал ей записи с камер. Тут ее маска слетела, и проявилась ее истинная, лживая и наглая натура. Она даже попыталась наброситься на Германа, но Белла не дала ей этого сделать и снова бросилась на женщину, заставив ту немедленно убраться из дома. Впрочем, полиция уже была уведомлена, так что эта женщина далеко не уйдет и вскоре предстанет перед судом. Герман и Луиза были рады, что поведение их кошки позволило предотвратить нечто страшное. С тех пор они очень доверяют мнению Беллы при оценке всех, кто приходит в гости. Белла и Диана выросли лучшими подругами. Уже подросшая Диана узнала всю эту историю от родителей и еще больше полюбила свою кошку, ведь та защищала ее, не давая плохой женщине обижать малышку. С тех пор они неразлучны. Белла так и не перестала заботиться о Диане, хоть и состарилась. Она все та же кошка, которая готова защищать любимую девочку. А Герман и Луиза стали осторожнее пускать гостей в дом, хотя знали, что если снова допустят ошибку, у них есть Белла, и она о них позаботится. Дорогие зрители, считаете ли вы, что кошкам можно доверять? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.